В городе Винницы у нас для водителей такси началась жизнь по-новому. У нас раньше были штрафы за перевозку пассажиров, если у тебя нет лицензии от 800 до 1600. С 1 апреля начали штрафовать, уже штрафы минимум 17 тысяч гривен. И как бы уже активно все проверяют автомобили, сказали, что с начала этого месяца будет только усиливаться проверки, то есть всем надо делать лицензию. У меня как бы лицензия есть на э, машину старую, то есть я поменял машину, взял поновее, и лицензионную карточку переделать не могу. Вот я бы хотел попросить, э, я не знаю, руководство нашей страны или там то там инспекцию, которая нас проверяет, упростить систему, потому что как бы ищут крайних, и крайние почему-то в, этом, в этой ситуации остаемся мы, водители такси, то есть платя штраф 17 тысяч, то есть как бы лицензию нигде не выдают, надо ехать в Киев, собирать какие-то бумаги, там ребята были в Киеве, там получается такая система, как раньше в ГАИ было, есть такие компании, платишь полторы-три тысячи гривен, они, может быть, тебя рассмотрят твое дело, не рассмотрят, едь в другой город, не на один день, ночу я там, то есть где ты там будешь, что ты там будешь, какие там очереди, почему нельзя эту схему сделать упрощеннее. Например, приходим в прозоры офис или организовать прозоры офис на Хмельницкого шоссе 23, где сейчас находится Укртрансбеспека. Это. И, допустим, я хочу, я водитель такси со стажем, работаю уже два с половиной года по трудовому договору, у меня документы есть, но не могу переоформить лицензионную карточку. То есть, как бы, и страховка под такси, АТК, и все есть, и медичную довидку свежую сделал, и страховку на жизнь, и страховку такси. То есть, как бы, пакет документов, но эти карточки в Винницы не выдают, в Киев, как бы, я ехать не собираюсь, потому что там тоже мутная ситуация, и ничего там не понятно, и никто еще с этой карточкой туда не приехал в данное время. Хотя проверки набирают обороты. Вот. Почему нельзя, допустим, выдавать такую карточку на полгода, и платить за нее налог, допустим, 500 гривен в месяц. Я хочу вот на полгода в такси. Для человека, который хочет попробовать, там, на один месяц пробный он хочет, потом можно будет ее продлить. То есть там, чтобы штрих-код какой-то был. У них же там должны быть, мы же в современном мире живем, то есть как-то проверять по номеру, там, через штрих-код, что да, действительно, он работает, у него все уплачено. То есть на полгода купил по 500 гривен, 3000 гривен заплатил за такую бумагу, и не надо никаких вот этих вот всех куча документов. То есть понятно, что должно быть там сделано АТК, понятно, что должна быть страховка под такси. То есть минимум пакет документов сократить, они. А не... То есть как бы собираешь документы, морочишь голову, платишь деньги, а потом в конечном итоге у тебя еще ничего не получается. Вот, как бы упростить эту ситуацию. Это как бы вымога от в такси.